постройки на границе Украины и Российской Федерации соответствующих сооружений. В действительности такое предложение имело место быть. Официально от имени областной государственной администрации и губернатора области предлагаем мы подобное сооружение установить за свой счет в виде частного партнерства с государством. Возведению защитной стены на границе Украины и Российской Федерации. Приблизительная цена, здесь слышался вопрос, порядка 100 миллионов евро. Это мы говорим приблизительно, потому что оно все будет утверждаться, корректироваться с учетом. С учетом, конечно, будет заслушиваться мнение военных, это будет уже их парафия, как они будут строить свои противозаградительные сооружения. У нас на данный момент, мы почему выдаем такое предложение, потому что мы четко понимаем, что мы его можем выполнить. У нас для этого на Днепропетровской области есть все необходимые мощности, у нас есть все необходимые материалы. Это может быть государственный заказ, который поддержит отечественного производителя. Мы как администрация готовы взять на себя всю ответственность по обеспечению, по логистике, по производству, по установке по людей, которые будут участвовать и получат деньги по государственному заказу. Это все будет по тем расценкам, это будут не коммерческие расценки из Днепропетровской области, а государство на этом не будет, никто зарабатывать на государственном заказе и общей проблеме. То есть мы свою, видим свою миссию в этом, мы четко осознаем, что мы ее можем сопровождать от начала до конца. От момента производства и до ее установки мы видим срок где-то порядка 5-6-7 месяцев в зависимости от сложности там реализации в некоторых моментах.